Тему НЛО странным образом начали раскручивать в США. Причем вначале бывший президент США Барак Обама заявил, что верит в пришельцев. После выступил Дональд Трамп, раскритиковав Обаму и практически обвинив его в обнародовании гостайны. А уже 19 февраля сам Трамп поручил Пентагону рассекретить и опубликовать архивы по НЛО. Но тут произошло странное. Поддержала президента конгрессмен Анна Паулина Луна, которая заявила, что создает группу по контролю за рассекречиванием. Однако через несколько часов после этих заявлений крупнейший архив рассекреченных файлов об НЛО исчез. Более 3800 файлов были уничтожены с сервера. Что произошло с этими файлами? Что за ценная информация в них хранилась? Вообще, почему эта тема с секретным архивом всплыла сейчас? Как долго в Пентагоне изучают НЛО и как исследовали НЛО у нас в СССР? Обо всем мы сегодня поговорим в неслучайном разговоре с Владимиром Овчинским. Владимир Семенович, здравствуйте. Добрый день. Владимир Семенович – бывший глава Российского бюро Интерпола, а также член Совета по внешней и оборонной политике. Владимир Семенович, сразу первый вопрос. В беседе с журналистами Трамп заявил, что экс-президент Барак Обама раскрыл секретные сведения государственной важности, рассказав о существовании инопланетян. Вообще, что это было, по-вашему? Почему эта тема получила такой неожиданный оборот и раскрутилась вот в такое нечто? Восстановим временные рамки. Да. Сначала не Обама заявил, а Трамп до того, как спросили Обаму, сказал, что во время открытия Олимпийских игр в Соединенных Штатах в этом году он раскроет тайну неопознанных летающих объектов. И дальше он и добавил еще к этому, что он скажет правду о гибридных расах, которые живут на нашей планете. И буквально через несколько дней после этого Обама давал интервью совсем по другому поводу. И ему говорят: а вы, господин бывший президент, как относитесь к НЛО? То есть после того, когда Трамп сказал, что он рассекретит, ведь в чем совершенный маразм вот всей этой ситуации заключается в том, он Обаму обвинил в том, что Обама рассекретил. Так он же первый этот разговор начал. А Обама просто сказал: ну я сам не знаю, есть они или нет, я просто знаю, что все считают, что вот на такой-то базе хранятся останки летающей тарелки и чуть ли не останки пришельцев. Я вам заявляю, что их нет. И после этого Трамп взвился, он раскрыл государственную тайну. Но ты начал этот разговор. А Обама сказал то же, что говорили все предыдущие президенты до этого. Каждого президента Соединенных Штатов спрашивали, и Рональда Рейгана, и еще Трумэна спрашивали, что вы знаете об инопланетянах. Потому что вообще об этом заговорили после 1947 года, 2 июля 1947 года, это 79 лет назад. В Соединенных Штатах, судя по американской прессе, якобы упал неопознанный летающий объект в форме диска, то, что мы сейчас называем летающей тарелкой. Это недалеко от города Розуэлл, это штат Нью-Мексико, по-моему. Поэтому, когда Трамп обменяет сейчас Обаму, почему он обменяет Обаму, тоже понятно. Потому что Трамп считает его своим главным врагом, потому что ему все время шепчут на ухо, что оба покушения, когда в него стреляли в прошлом году, во время предвыборной, якобы организовали люди Обамы. Он уже выяснял с ним отношения, и вроде они помирились на похоронах Картера. Помните, они рядом сидели, обнялись даже. А после этого ему опять нашептали, что все-таки это Обама. И он теперь все время пытается и Обаму, и Клинтонов как-то привлечь к ответственности, считая, что они его главные враги. Зациклило мужика, как говорится. А все пошло вот с 1947 года, 79 лет назад. Вы сказали, якобы, рассказывая про эту историю, что якобы в американской прессе... Не в американской прессе это пошло, но показывали фотографии, что вот остатков пришельцев, показывали остатки этой тарелки. Но мы не знаем, это придумано или нет до сих пор. А вы считаете, это придумано или нет? То есть это фикция?
этим проблемам занимаюсь, так сказать, с юности. Это чисто мое хобби такое. Почему? Потому что есть такой человек, Эрих фон Дäniken. Он прожил 91 год и скончался вот вроде в конце января этого года. Это выдающийся исследователь, который всю жизнь посвятил изучению палеоконтактов, то есть контакты с иными цивилизациями. И он написал, у него интересная судьба, он несколько раз судим, там мошенничество, кражи, уклонение от налогов, но все деньги, которые он доставал преступным путем, он тратил не на себя, а на исследование палеоконтактов. А потом, когда он в тюрьме закончил свою книгу, значит, про как раз эту проблему, «Колесница судьбы», что ли, называлось, после этого снял фильм «Воспоминания о будущем». Он вышел в мире в 70-м году, в СССР его показали в 72-м. Он стал мультимиллионером, потому что все страны смотрели огромные, и он все деньги опять бросил на исследования. То есть фактически он финансировал сам свои исследования? Он сам свои исследования финансировал, он с юности. Вот он был еще совсем молодой, он знал про этот инцидент, тоже заболел этим инцидентом, вот, когда якобы упало, потому что мы... И это все фотографии того времени и как кинокадры этих остатков, это все в этом фильме есть, воспоминания о будущем. Он изучил, он провел колоссальную работу. Вот почему вот на меня до сих пор произвел, для меня главный по УФО, по тарелкам, по инопланетянам, по палеоконтактам, это этот фильм. Потому что все, что показал Däniken, вот прошло с 1972 года, прошло 54 года, да? Да, с 70-го года прошло 56 лет, когда премьера была мировая. 56 лет. Ни один факт, который он приводит, не опровергнут, и ни одному факту не дано объяснение. Он первый показал то, что никто не показывал. Вот росписи различные в гробницах Тутанхамона и других похороненных в этих пирамидах он показал. А там мы что видим? Мы там видим вертолеты, танки, то, что мы сейчас называем вот этими беспилотниками. Это все там есть, тысячи лет назад. Да, он глубоко исследовал тему, я смотрела этот фильм, и действительно, он не просто говорит, я сумасшедший уфолог, я знаю, что НЛО существует. Он приводит очень четкие аргументы исторического значения, и как бы это довольно-таки серьезное исследование. Он впервые рассказал вот о пустыне Наска, о тех вот изображениях в пустыне, которые видно только если лететь не из космоса, но на большой высоте с самолета. Да. Он показал взлетно-посадочные полосы в Андах, в горах, которые тысячи лет назад сделаны, и на которые при нем он попросил садиться современный самолет, и там пилот говорит, что это такой, сейчас даже такую взлетно-посадочную полосу не сделает. И ни один факт его не опровергнут. А для меня самое важное был 95-й год. Если вы помните, это был бум раскрытия генома человека. И тогда об этом все писали, люди Нобелевские премии получили, что вот теперь геном раскрыт, мы вылечим все болезни, там все. Но болезни не вылечили, хотя геном человека раскрыли, это огромное достижение для всего. Но главное, что там было, это не то, что раскрытие генома. Там как? Брали генотип человека у тысячи, где-то 100 рас, национальностей, этнических групп по всему миру, у всех, кого можно. Всех суперкомпьютер огромный американский запустили и посмотрели миграционные процессы этих людей, как вот эти геномы. И что показало? Что была праматерь всех людей, ее назвали Ева. Возможно, это жила некая цивилизация здесь, и в результате конфликтов, ну, как случилась какая-то война, погибло, они сохранили генофонд, сохранили каких-то биороботов. Другая версия, что все-таки это был палеоконтакт других миров, им нужны были полезные ископаемые, потому что одновременно огромные свидетельства по миру, особенно у людей, кто геологией занимается, что вот эти многие карьеры, устья рек,
Это они искусственным образом созданы, где брали какие-то породы, специальные породы, и вывозили отсюда. Любопытная история изучения генома, как бы, и некой версии, Да. скажем так, исследователей, ученых, да, про некую праматерь единую, от которой пошло Это реальность. человечество. Я понимаю. Но если вернуться к нашим тарелочкам, Да, да, да. все-таки чуть ближе в наше время. Вот смотрите, произошла эта ситуация с Трампом, они что-то там рассекретили, а потом эти архивы исчезли с так называемого сайта черного хранилища Джона Гринвальда, да, который 30 лет их у себя собирал. Сейчас уже его сын ведет его дело. Кому понадобилось стирать 3800 файлов? Или там что-то было такое, что нам нельзя знать? То есть вот что это за такая вот странная история с файлами? Значит, во-первых, первый, кто рассекретил, это 2021 год. ЦРУ. ЦРУ Да. при Байдене рассекретила эти данные и осуществила определенный вброс. И тогда уже комиссии Сената, Конгресса это рассматривали. И часть материалов опять засекретили. Вот этот Гринвелл, у него тоже, он такой же, как Деникин примерно, тоже одержимый исследованием и УФО, и вообще необычных вещей. Он поставил принцип свой работы на том, что я создаю вот этот черный банк данных, где будут только официальные рассекреченные данные различных спецслужб, и не где-то я украл, чтобы мне... А вот рассекретили, я их туда. И вот он это собрал за всю историю Соединенных Штатов, который мог. Он в этот банк, там не только про инопланетян и УФО, там про новые виды оружия, которые рассекретили. Вот, допустим, Конгресс спрашивает, что вы там изобрели? Мы рассекретиваем, показываем Конгрессу. Вот мы берем деньги на разработку, там, допустим, они такое изобрели, робот-стрекоза, который может убивать точечно. Вот кто-то в Конгрессе сказал, они запросили, то, что они могли, дали. Вот он туда собирал. Вот, смотрите, это частный архив. Он собирал свой частный архив. То есть то, что уже рассекречено властями. Именно по такому принципу, чтобы никто его не мог привлечь за нарушение гостайны Соединенных Но вы сказали, Штатов. что некоторые файлы рассекречивали, потом заново засекречивали. А он что с этими файлами делал? Он только официально рассекреченный. У него вся была открытая база данных. Все прекрасно. Так вот, зачем? Во-первых, что рассекретили такого удивительного или странного, или сенсационного ЦРУ в 2021 году? Они не доложили. То есть рассекретили, тут же засекретили. Они Почему? не рассекретили. Они опубликовали много видео, которые в космосе делали, пилоты делали, граждане делали. Огромное количество наблюдений там было. Объяснений им никто не давал, потому что эта вся работа продолжалась. Ведь как американское общество построено? Вот у них рассматривают какую-то проблему комиссии Сената или Конгресса. И они говорят, мы можем вот сегодня Сенату доложить вот то-то, а остальная у нас закрытая часть. Они говорят, хорошо, что можете, то доложите. Вот Гринвелл, он собирал то, что было доложено официально. И вот даже то, что доложено официально, все равно кто-то вот в эти дни взломал, это вот после вот всех дебатов между Трампом и Обамой, после того, как СМИ стал рассматривать, кто-то взял эту и забрал. Хорошо, это забрали у Гринвальда, а это же все равно уже рассекречено. Это можно где-то ознакомиться, почитать или что? Здесь больше шумовой эффект, потому что, естественно, все это есть. И в базах данных Конгресса, Сената, и у всех спецслужб, в Министерстве обороны это все есть. Что там рассекретили? Какую-нибудь мелочевку тоже? Или все-таки есть что-то интересное? Так никто не знает. Вот все говорят, украли базу данных Гринвелла. Да, там еще у него была внутри базы проект «Синяя птица» назывался. «Синяя птица» — это специальный проект по НЛО с объяснениями, которые пытались давать некоторые ученые. Вот никто не говорит, синюю птицу украли или нет. Это самое интересное. Не просто вот видео и фотографии наблюдений,
А это вот аналитическая часть всего этого. В 2007 году Пентагон решил у себя создать некое секретное подразделение, и, собственно, эта программа работала с 2007 по 2012 год. Что интересно, да, что я нашла вчера, что финансирование было $22 миллиона в год в течение 5 лет. На что именно были потрачены эти колоссальные деньги, и что это за секретная служба, чем конкретно занималась, известно? Значит, тут важно объяснить главное. Когда спецслужбы занимаются этой проблемой, они прежде всего изучают материалы, которые есть не у них, вот в Соединенных Штатах, или там британцы этим тоже много занимаются, у них в Британии, или французы, вот, а то, что есть у их противников, у нас, у китайцев, потому что их версия, что под видом явлений, которые они не могут объяснить, какие-то зонды, какие-то летающие объекты, это могут быть новые сверхсекретное оружие их противников. На это и идут сумасшедшие деньги, гораздо больше, чем эти 22 миллиона. Там миллиарды на это идут. Я просто еще предвосхищая вопрос, они настолько охотятся за этим, что когда в 1991 году развалился Советский Союз, когда у нас тут братались с американцами, когда их советники сидели во всех кабинетах правительства, в администрации президента там и у Ельцина, и во всех структурах, значит, они просто вот сейчас, я сам с ними многими знаком был, они не скрывали даже, что они сотрудники ЦРУ, они чисто по-русски говорили, хорошие ребята, все. И вот, куда они первые все ринулись? Они ринулись в наши архивы, которые занимались НЛО. Да ладно? Да, почему? Чтобы что? Чтобы получить, а что у русских было по новым видам оружия. Мне рассказывали наши летчики военные вот в нескольких интервью, что когда только американцы еще разрабатывали свой стелс, вот эти вот сверхгиперзвуковые самолеты, они же выглядят космически, они же летают с таким звуком. Конечно. Они жутко кошмарили местное население там, где у них по ночам шли вот эти вот как называется, исследовательские полеты, да, где они пробовали всю эту историю, я понимаю, но тем не менее, правильно ли я поняла вашу мысль, что в принципе Аттиб не столько искал пришельцев, сколько искал новые технологии, которые разрабатывают другие страны? Я объясняю. Когда они искали пришельцев, они были уверены, что если действительно падал какой-то корабль или объект неопознанный, то русские или китайцы могли воспользоваться тем, чтобы получить новые данные о новых технологиях. Вот есть версия, что тот же стелс построен на основе того, что американцы взяли на тех объектах, которые у них упали вот с 1947 года, потом в 50-х годах и прочее. Допускаете такую мысль? Не допускается, это на 99,9%, я вам могу сказать. Что все виды вот это новое гиперзвуковое оружие, это все оттуда взято. Вот. И они считали, вот у нас мы это сумели добыть, а что у русских упало? Потому что у нас тоже, у нас в Петрозаводске упала тарелка, у нас, я помню, еще я работал в ГУВД Московской области, у нас зависли объекты, нас всех по тревоге подняли, мы их фотографировали, видели, они прямо двигались. То ли как треугольные, то ли как тарелки были. Что это такое было? Всегда же есть шанс, что это какие-то самолеты-разведчики других стран. Правильно. Первая версия, что это тарелки. Второе, что самолеты-разведчики. Третья версия. Метеозонды. Это наша, которые испытывают, которые летали, которые вышли из зоны испытаний, залетели случайно. 3 основные версии. И вот те же американцы, когда они кинулись, а что у русских-то есть по этому поводу? Вот, кстати, именно Петрозаводский феномен, когда непонятно было, что за столб света, все его наблюдали, уже все выяснили, что запусков ракет в тот момент, в тот день не было нигде в районе, да, Петрозаводска. Именно этот случай, как я понимаю, положил начало исследованию в нашей стране СССР явлений, которые мы называем НЛО.
Вот расскажите, какие проекты были созданы, для чего и что удалось им исследовать? У нас стали этим заниматься после того, когда поднялся шум в Америке после 1947 года. Этот Петрозаводский некий объект упал в озеро уже позже. Ну вот, у нас этим занимались, просто мы не говорили, какие это объекты или что. Потом у нас некоторые бывшие руководители спецслужб рассказали, что они были участниками этих проектов, что был проект, официальных нет у нас заявлений. Вот чтоб Минобороны или КГБ, ФСБ об этом сказал. О нет. чем? О том, что вот есть проект «Сетка». Подождите, я лично разговаривала с руководителем проекта «Сетка» по научной линии, с Платовым Вот вы Юлием. видели официальные заявления? Вот говорил, вот один генерал, вот этот Платов, вот другой генерал, вот третий, четвертый. Я читала интервью только, да. Вот только интервью. Не было, да. Но никто не опровергает существование проекта «Сетка». А никто ничего не опровергает с 78 по 91 и не год. подтверждает. Почему? Потому что, я еще раз повторяю, за каждым этим проектом, вот эти наши бывшие работники спецслужб, которые участвовали, они сами впервые о проекте «Сетка». Потом они сказали, после проекта «Сетка» он был переименован в проект «Галактика». Проект «Галактика» был переименован. А почему никто не говорит, а что там? Да потому что там секретные вещи были. Мы же до сих пор не знаем, к чему они пришли. То ли это испытание нашего оружия, то ли американцы залетели, то ли это действительно инопланетный был объект. То есть мы не знаем, чем занимался проект «Сетка» и «Галактика». Мы знаем, что они этими проблемами занимались, но что конкретно они достигли, мы никогда не узнаем. Никогда. Юлий Платов, который руководил научной линией проекта «Сетка», и, собственно, у него даже на сайте Измиран, института, да, по изучению Земли, в бэкграунде про него написано, что руководил проектом «Сетка». Ну, то есть научный руководитель. Научный руководитель, но да. не военный. Нет, была по линии военных, да, «Сетка», понятное дело. А что такое научный руководитель? Когда военные принимают объект, разбирают его, а потом приглашают экспертов и говорят, ну вот там типа, Иван Иванович, подберите людей, которые могут посмотреть вот эту вещь. Но они не знают все до конца. Вот они посмотрели и сказали. Как вы считаете, как далеко мы продвинулись в наших исследованиях? Ведь мы, наш проект СССРовский, «Сетка», затем «Галактика», был закрыт в 1991 году, собственно, после того, как перестала существовать страна. Мы никогда не узнаем. Ни мы, ни наши там дети, никогда. Потому что есть понятие, значит, особой важности секреты страны. Нашей, Америки, Китая. Мы никогда об этом не узнаем. Правильно я вас понимаю? То есть, если даже мы вдруг случайно нашли упавшую тарелку или встретились с инопланетянами, это засекретили, это не рассекретят никогда? Нет, факт может быть рассекретен, но что за этим стоит, и что за эти за материалы, и какую они ценность представляют, и что там реально, мы никогда не узнаем. Да хорошо, но хотя бы узнать вообще факты, были или нет. Потому что Платов Юлий вот в последнем интервью своем сказал, Юлий Владимирович, по-моему, если не ошибаюсь, он сказал, что они, исследуя природные явления, как бы, да, не могут сказать, что существуют внеземные цивилизации, которые к нам прилетают, что все либо странно объяснимо, но объяснимо как явление природы, и все. Но это мы говорим про научную, да, линейку «Сетки». Он сказал то, что он должен был сказать. То, что говорили американские президенты, никто вам, он правильно сказал. Человек дал подписку на режим секретности. На всю жизнь? На всю жизнь, конечно. Он никогда вам в жизни не скажет всю правду. Никогда. Так же, как американские исследователи, и так же, как наши российские или китайские. Знаете, я снимала в свое время интервью с министром обороны Канады, уже после того, как он, собственно, этот пост покинул. Так вот, он официальный статус имел, да, он был в течение 12 лет министром обороны Канады. Вот, он давал интервью и говорил, что инопланетные цивилизации уже давно живут среди нас, то есть, что в Конгрессе США много инопланетян,
даже называл их именно щас серыми. Не психушки он сейчас, нет? Нет, по-моему, Потому что все-таки... люди, которые начинают это говорить, они обычно психушки. Пропал генерал, который этим занимался в Соединенных Штатах, МакГрафер, как его фамилия, он занимался, и тоже после вот выступления Трампа, Обама, подготовился уже дать интервью, а он этим занимался тоже в Минобороне. Он исчез бесследно сейчас. Я слышала, он где-то в районе Мексики пропал. Он исчез бесследно, его ищут сейчас и спецслужбы, и полиция, официально в розыск объявили. Вот человек тоже, вот он хотел сказать правду, он исчез. Гораздо проще же представить человека сумасшедшим, чем просто его похищать и что-то с ним делать. Да, я знаю про... Все зависит от того, какие материалы у человека есть. Вот я говорил с несколькими космонавтами. Мне так посчастливилось несколько раз вот таких быть с Алексеем Архиповичем Леоновым, нашим великим космонавтом, который, как бы его считают, номер 2 после Гагарина, потому что Гагарин первый в космосе был, он первый в открытый космос уходил. А кроме того, он вообще удивительный человек, он же художник блистательный, выдающийся художник. И как личность, эрудит такой. Вот мы так несколько раз сидели за столом близко. Алексей Архипович, вы видели? Конечно, видел. В каждый полет вот все ребята, которые видели, потому что объяснить это мы не можем. Но мы видели, они сопровождают наши корабли, они вот близко подлетают, разной формы. И одни как сигары, одни как треугольники, исчезают быстро с такой скоростью, которую мы не знаем. Но мы все видели. Нет ни одного космонавта, который скажет, я не верю. Все, и американские, и советские, и китайские космонавты, все видели неопознанные летающие объекты в космосе, которые сопровождают все космические объекты с людьми. Хорошо, ну вот Луис Элизондо, который возглавлял эту секретную службу при Пентагоне, да, по 17-й год, 2007-го, он тоже сотрудник разведки, собственно, США, бывший. Вот. Сейчас он писатель, пишет книги, активно дает интервью, как исследователь НЛО. С ним же ничего не произошло? Или он не говорит больше, чем нужно? Во-первых, он не космонавт и не летчик. Он был один из руководителей концлагеря для исламских террористов Гуантанамо, где прославился своими пытками. О нем написано, его хотели вообще признать международным преступником. Сами американцы за пытки, которые он к людям применял. И он там так прославился, как безжалостный человек, и ему почему-то поручили, и он участник войны в Ираке, в Афганистане, и ему поручили как раз возглавить вот эту службу, а тип, который, он длинное название, возглавить ее, и он возглавил. Он собрал огромное количество, материалов, банки данных создал, но он ни слова не сказал ни да, ни нет, потому что он представитель спецслужб. Он прекрасно знает, что можно говорить, что нельзя. А Макграфин почему? Макграфин же, по-моему, фамилия, вот который исчез. А тот не представитель спецслужб, тот был бывший военный, который этим... А это разные вещи. Это сотрудник спецслужбы, который нацелен на обеспечение секретности, тайного сохранения, и военный, который, дошел до такого... как Эрих фон Деникен, как вот тот, кто черный банк данных создал. И он хочет сказать, нет, я знаю нечто больше, люди должны знать. Знаешь, тогда исчезай. Вот. А как вы считаете, кто дальше продвинулся в изучении вопросов тарелочек? Все-таки мы или Америка? Я смотрю, у кого какое оружие. Я считаю, что все новейшие виды оружия, вообще весь бум, связанный сейчас с искусственным интеллектом, весь бум с робототехникой, это все идет оттуда, от тех новых знаний, полученных в результате исследования неопознанных явлений. Вот так я считаю. Вот эта вот история с кометой 3I Szilard, да? Ученые спорят, то это комета, то это не комета, потому что странная траектория, движение, как будто управляемое. И вот сейчас уже все-таки есть версия, что это некий объект, все-таки созданный разумными существами, да. Типа звездолет,
может, и без пилотирования, может быть, там уже программа какая-то им управляет. Извините, говорит, за бранное слово звездолет. Да. Вы как считаете Я вообще? считаю, что это управляемый объект. Вы верите в пришельцев? 100%. А как вы считаете, вот если... Я не в пришельцах, у меня вот параллельно две версии, что это предыдущая цивилизация, которая жила на планете, остатки ее или в виде именно вот тех существ или биороботов, либо это палеоконтакты с другими, либо и то, и то. Как вы думаете, а почему они нас не завоевали и до сих пор не вошли с нами в официальный Они уже контакт? нас давно завоевали, что нас завоевывать-то? Мы под их влиянием находимся, все. Если они создали людей, то что это? Если вот то, что, значит, геном человека показал, что им завоевывать, если планета в их То руках? есть, по факту мы это они. Ну, конечно, мы это и есть они. Если говорит Трамп о гибридных расах. Что гибридная раса? Гибридная раса, если он говорит, это то, что геном человека показал. Владимир Семенович, ну вот хорошо, чудесный разговор у нас с вами, объять необъятное невозможно. Тем не менее, как вы считаете, в нашем 21 веке эта ситуация как-то прояснится? Будет какая-то более четкая официальная Моя версия. версия, история? Моя версия? Да. Это вечная тайна для человечества. Ну, вы мне так говорили про убийство Кеннеди. Да, это вечная тайна для человечества будет. Гораздо проще ведь, если мы все знаем, нет? Зачем? Мы это кто? Мы это люди, население, народ. Прикольно же знать. А для них это кто мы? Я не знаю, кто мы для них. Братья и сестры. Они их сестры. создавали как раз у рабов, которые на них работают, и все, и они контролируют. Потом же, смотрите, еще у американцев, вот они, когда первые свои проекты создавали, еще до вот этого А-тип, которые раньше у них были, они пришли к выводу, что они видят активизацию различных объектов не только в космосе, когда запускают, а когда начинаются какие-то конфликты на Земле. Ну вот как вот сейчас ближневосточный конфликт, или первый, или вторая, после Второй мировой, или вьетнамский конфликт. И они тогда стали проверять, они делали такие вещи. Они брали вот в пустыне и дают команду срочно расчехлить там все самолеты, завести моторы, там то-то, то-то, танки пустить. И тут же появляются некие объекты. То есть они пришли к выводу тогда, американцы, что нечто, которое мы называем НЛО, наблюдают за нами и смотрят то ли в целях недопущения глобального конфликта, то ли в целях управления такими конфликтами. Чтобы мы друг друга не убили. Да, но они специально провели несколько десяток таких тренировок, американцы. Об этом статьи в открытой печати есть, в американской, о том, что вот они берут в пустыне, завозят все, там полгода ничего, потом расчехляют все, заводят, такое ощущение, что к войне готовятся. И тут же прилетают треугольники, шары там, и все над этим зависает. Да, я видела над Ираном, во-первых, американские военные с помощью беспилотника Риппер обнаружили непонятный объект, его долго снимали, вот, там переговаривались. А это еще вот они делали в 60-е годы, когда вот холодная война была, они смотрели, неужели русские так могут реагировать? Потом поняли, нет, это нечто прилетает. Но не может быть, они в пустыне расчехлили, тут появилось. Значит, есть нечто, что мгновенно реагирует на опасности. Китайцы. Китайцы. Нет? Ну китайцы тогда, у них не было. Китайцы сейчас вот поднялись вот на такой уровень, опережают всех. Тогда была СССР и Соединенные Штаты. Хотелось бы, конечно, уже приоткрыть завесу с этой тайны. Что означал Тунгусский метеорит? Что такое Петрозаводский феномен? Нет, Тунгусский метеорит – это был Тунгусский метеорит. Ох, слава богу. Это тут уже изучено все. Тут уже просто масса версий конспирологических. Что такое Петрозаводский феномен? Феномен никто. Такой же феномен, как Петрозаводский, был в Омске. Но, вот скажите когда мне, в озера влетели какие-то объекты, а потом из них вылетели, видели сотни людей. Что это за история, которая была рассказана в одном из СССРовских журналов, когда детский пионерский лагерь где-то в южном регионе, сидят детишки у кострища,
ну, какое-то завершение смены, и вдруг тут в лесу какие-то зеленые огоньки, что-то приземляется, оттуда выходят такие высокие дядьки, штуки 3-4, дети все в испуге разбегаются, эти дядьки садятся такие на лавочку, на которой сидели дети, посидели такие, встали, ушли туда, и эта штука улетела. И позвонили, собственно, вожатые, директора в редакцию «Науки и жизни», или как он там назывался, и сказали, что это такое, мы не понимаем, это что там, ну... И им сказали, меньше пить надо, наверное. Да, вожатые. но потом приехали сотрудники Да. КГБ и исследовали эту площадку в лагере, эту площадку, где видели зеленые огоньки. Таких фактов по планете тысячи. Но все-таки вы считаете, что это некая параллельная цивилизация, или они прилетают издалека к нам? У них какая-то база около Земли, я не знаю. Нет, они здесь, они здесь. Они здесь? Здесь они живут. Базируются? Значит, ведь еще Гитлер же этим активно занимался. Ананербе активно этим занимался. У них Ананербе была целая огромная служба. Летающие тарелки первые были сделаны человеческими руками у фашистов. Ананербе сделала. На основании чего? На Тибете они захватили эту документацию и все. Китайцы говорят, что до сих пор я разговаривал с людьми, кто вот на Тибете часто занимается, что в пещерах лежат остатки некто по 2, по 3-4 метра длиной тела, и с ними ничего нет, они не гниют, они ничего, мертвые лежат. Доктор Мулдашев их искал, эти пещеры, и не нашел. Это вот говорят люди, которые, значит, жили в этих монастырях, работали, а сам таким человеком видел, он своими глазами это видел. Я, как оптимист, как журналист, очень надеюсь, что все-таки завеса тайны с этих секретных документов Америки, секретного архива советского проекта «Сетка» будет когда-либо нам доступна, рассекречена. А вам я очень благодарна за этот неслучайный разговор, Владимир Семенович. Да. Спасибо, всегда рада видеть. У нас, значит, нас еще очень серьезно удивит товарищ Трамп, когда он расскажет много интересного, как он обещал, при открытии Олимпийских игр. Да, мы очень ждем, господин Трамп. Вы обещали раскрыть нам еще какие-то секреты. Спасибо большое.